Здоровье, москвичи! Есть такая традиция. Если человек чихнул, сказать ему «будь здоров». А ведь традиции не на пустом месте появляются. Если чихает много, значит, скорее всего, заболевает. А сейчас это особенно актуально. Ведь говорят, что частое чихание – это признак заболевания штаммом омикрон. Это что же получается-то такое? Нам теперь что, после каждого чиха бежать сдавать тест на коронавирус? Я решил в этом разобраться. В каких случаях чихание предупреждает нас о заражении гриппом или ковидом, а в каких случаях это признак аллергии? И почему некоторые чихают от яркого света? Может ли это быть опасно? Кстати, я чихаю от яркого света. Разберемся вместе с нашим экспертом. Татьяна Романенко, врач-терапевт высшей категории. Татьяна Юрьевна, мы пришли в магазин косметики сегодня не случайно. Хочется, чтобы это был 5D выпуск, чтобы люди слушали наши советы, видели нас и прям почувствовали все запахи. Возможно, кто-то даже от этого будет чихать всю программу. Почему человек чихает? Но чихание – это безусловный рефлекторный акт, в результате которого наша полость носа очищается от тех раздражителей, от тех инородных частичек, которые попадают в полость носа. Чихание – это своего рода выдох через нос, ну такой быстрый и громкий. Раз. Причина чихания всегда одна или они разнообразные? Нет, ну, безусловно, существует масса причин, которые могут вызвать чихание. Давайте узнаем москвичей, знают они хотя бы одну. Марианна, здравствуйте. Здравствуйте. Мы сегодня разговариваем про чихание. Почему возникает чихание? Ну, какой-то аллерген попадает. Марианна совершенно права, аллергия может вызывать чихание. Это возникает вследствие того, что когда на слизистую носа попадают частички аллергенов, организм начинает с ними бороться. Вырабатываются определенные биологически активные вещества, слизистая оболочка носа отекает, там улучшается кровоснабжение, и рефлекторно возникает процесс чихания. Тем самым слизистая оболочка очищается от аллергенов. В этом случае нужно всегда обращать внимание, когда у вас возникает чихание. Если у вас возникает чихание, когда вы заходите в магазин или в другое помещение, где есть какие-то резкие запахи, то вполне возможно у вас есть аллергия именно на вот эти резкие запахи. В таком случае нужно обязательно обратиться к врачу, к терапевту, аллергологу, который с вами побеседует и назначит план обследования. Мариан, еще какие-нибудь раздражители, после которых хочется чихнуть? Может быть, просто болезнь и заложенность носа. Вирусы? Умница. Бактерии? Конечно, Что это? конечно. Вирусы очень часто вызывают чихание. Ну, в частности, наша современная болезнь COVID-19, ее разновидность омикрон, она, надо сказать, протекает достаточно легко. И первым симптомом зачастую бывает как раз насморк Частые и чихи. частое чихание. Да. Мгм. Вообще нужно сказать, что чихание – это проявление вот этого ринита, воспаления слизистой оболочки носа, которое может возникнуть при любой вирусной инфекции. Если вы чувствуете, что вы заболели, у вас повысилась температура, появилось чихание, появился насморк, заложенность носа, то нужно в первую очередь принять меры, чтобы очистить слизистую оболочку носа от этих вирусных частиц. Для этого подойдет обычный солевой раствор, промываем нос и тем самым смываем эти частички вируса. Валерия, мы сегодня говорим про чихание. При уборке. Бывает такое, что чихаете? Да, реакция на пыль. Так, Татьяна Юрьевна, может быть такое? Это случается достаточно часто и у практически здоровых людей. В принципе, это спасительный защитный рефлекс, который очищает нашу слизистую оболочку. Совет простой. Нужно... Не убираться. Не убираться, надо просто это делать специально обученные жены. Я так считаю. На самом деле совет простой. Если у вас возникает чихание, когда вы занимаетесь уборкой, то нужно все-таки отдавать предпочтение влажной уборке. А вот совсем другое дело, если вы начинаете чихать, когда пришли, допустим, в театр, и там вообще чихать нельзя. То есть тишина же, идет спектакль. Что в этом случае нужно сделать? Ну, иногда советуют зажать нос, насколько я знаю. Да, совершенно верно. Иногда задержка дыхания позволяет справиться с чиханием. Но все-таки мы рекомендуем другой способ. То есть, когда мы закрываем рот и резко выдыхаем через нос. Тем самым мы уже, да, то есть, как провоцируем, да, то есть имитируем чихание. И слизистая носа в этот момент может очиститься, и вот эта потребность в чихании прекратится. Или еще есть несколько таких приемов, когда мы языком прижимаемся к небу,
тогда тоже может прекратиться желание чихнуть. Ух ты. Ну, не просто языком прижимаемся к передним зубам. Это также способствует снять вот эту тягу к чиханию. Сразу расскажу еще об одном феномене, когда люди начинают чихать при ярком свете. Почему это происходит? Процесс чихания связан с деятельностью тройничного нерва. У тройничного нерва есть 3 ветви. Вот так глаз, нос и еще тут ряд таких веточек. Что происходит? Когда попадает свет на рецепторы, раздражается веточка тройничного нерва, которая иннервирует реснички, глаз и, соответственно, полость носа. И рефлекторно возникает процесс чихания. Это опасно, Татьяна Юрьевна? Это совершенно не опасно, немножко неприятно, но эти люди знают о такой своей особенности и предпринимают какие-то меры. Татьяна Юрьевна, забыли еще одну причину, по которой люди чихают. Какая это причина? Пофигисты когда. Когда чихать на всех, чихать на все. Но это не про нас с вами. И не про наших зрителей. Потому что москвичи все сейчас на ус мотают, запоминают. Спасибо большое. Будьте здоровы! Здоровья, москвичи!